Як багато всього смачного сьогодні у сніданку вихідний. Я думаю, що ви вже снідаєте, але не забувайте про те, що за собою теж потрібно стежити. В останніх тенденціях манікюру пастельні кольори: бежевий, м'ятний, блакитний, рожевий, можливо, навіть бірюза. А якщо хочете, то зробіть, будь ласка, граде, це коли є плавний перехід від одного кольору до іншого. Ну і форма звичайно нігтів теж має, має бути акуратною і злегка округлою. Не забуваємо також стежити за здоров'ям. За це відповідає наш експерт Ірина Медведєва і порадить вам всі необхідні речі, щоб ваші руки і нігті завжди залишалися здоровими. Доброго ранку, Ірина Іванівна. Доброго утра. сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему для жінок нігті і їх краса. Но ногти. Ногти это придатки кожи. Формируются уже на четвертом месяце внутриутробного развития. Наша крошка рождается с ноготками. Вот. Очень интересно, что ногти зимой растут медленнее, чем летом. Днем растут медленнее, чем ночью. Угу. У мужчин быстрее, чем у женщин. Наверное, так. Летом быстрее, чем зимой. Устроены колоссально. Интересно, посмотрим, как это у нас Итак, ногтевая пластинка окружена. Около ногтевой кутикулой. Центральная часть – это корень ногтя. Угу. Видите луночка, видимая часть, и невидимая находится здесь под кожей. Собственно, тело ногтя и свободный край. Самая важная часть – это корень ногтя или матрикс, потому что именно здесь клетки интенсивно делятся, и благодаря этому ноготок наш растет вперед. Угу. Эта часть активно снабжается нервными окончаниями, кровеносными сосудами. Она очень чувствительна. И если ее повредить или уронить что-нибудь тяжелое случайно, или агрессивный очень маникюр, ноготь может остаться поврежденным на всю жизнь, травмированным. Он не выправится уже потом. А у эти бороздочки, плямки эти на них? Глядя на наши ногтевые пластинки, опытный доктор может с большой долей уверенности предположить наличие какой-то патологии внутренней. Поэтому могут быть продольные борозды хорошо заметные, могут быть, точечные углубления, например, при псориазе, могут быть. Поперечные линии, которые э, мы сами можем быть их авторами, когда делаем слишком агрессивный, агрессивный маникюр, слишком давим. Поэтому, если вы увидели, прозрачность ногтевой пластинки изменилась, какой-то цвет, какие-то пятна, обратитесь к врачу, он поможет вам разобраться. Дуже цікаво. Mm -hmm. Вы знаете, мы провели опытывание среди наших женок и да. выявили топ-3 улюбленных процедур. Mm -hmm. Первый – это маникюр, извечайно. Другой – это наращивание гелем, нефтем, И mm -hmm. третье – это покрытие нитем лаком. А давайте мы коротенько разберемся, как… Каждая вот из этих процедур в чем суть? Давай-то. Вот так. перед нами. Обыкновенный маникюр. Что нужно помнить и знать каждый из нас? Сейчас существует масса э, дезинфицирующих средств. Поэтому, когда вы приходите в салон, вы должны посмотреть, как стерилизуются инструменты, как э, обрабатывает свои руки специалист и не забыл ли он продезинфицировать ваши руки. Потому что, э, в общем-то, за рубежом сейчас отказываются в основном от обрезного маникюра из-за того, что передается масса заболеваний через кровь. Угу. Есть риск повредить кожу при, при порезе. Какие альтернативы? Альтернатива это аппаратный маникюр. Угу. Это маникюр, который выполняется с помощью вращающейся фрезы. Аккуратненько убираются роговые наслоения. Такой маникюр может выполняться и в условиях салона, и в домашних условиях. Здесь главное не переусердствовать и не повредить себе матрикс, о котором мы, помните, говорили. Uh -huh. Вот. И есть еще замечательный выход у нас с вами, когда мы немножко все-таки лежим в ванной, когда мы чуть-чуть размокла наша кожа. Uh -huh. Мы можем аккуратно апельсиновой палочкой отодвинуть кожицу и втереть... Масло лаванды, это может быть масло чайного дерева. Но я не рекомендую чистым таким маслом. Нужно делать на основе оливкового масла несколько капелек, замечательно втирать в лунку около ногтевую, прекрасно. Буду и можно уныкнуть и обрезного, и аппаратного. Ну, я маникюр. не могу сказать, что это полная альтернатива, но тем не менее, это выход для того, чтобы ног, руки выглядели. Добре. Ну что ж, женки и маникюром, и наращиванием нехтевых гель-лаком. Вот далее о гель-лаке я вам могу рассказать собственную историю, потому что 14 лет подряд у меня был, были гелевые ногти. Угу. Очень удобно. Раз в месяц делается коррекция, руки выглядят ухоженными, особенно если вы кладете френч-светлый лак, а не красный, который срастает. Вот. Каким образом выполняется эта процедура? Для того чтобы гель лег ровно, ногтевую пластинку нужно выровнять. Вы помните, мы с вами говорили о продольной лампе? Да, бороздках? бороздочки, какие. Вот, вот наша. чтобы хорошо гель прикрепился, ноготь нужно выровнять. Что делает для этого мастер? Специальной пилкой аккуратно, <свят> <свят> строго Ого. пилит наш ноготь. И вот что у нас получается. Травмуется сильно. Очень травмируется ноготь. Затем накладывается ногт... э, гелевое покрытие <свят> и рука погружается в специальную лампу. Для того, чтобы гель что? З... полимеризовался. Да, Совершенно верно. И здесь зажигается свет. В лампах используются либо ультрафиолетовые источники света, и это устаревшая методика, потому что очень сильно повреждает кожу рук. Либо лампы, которые называются лампы LED. Ви знаєте, ми провели невеличкий дослід зробили і е, проглянули всі салони, які знаходяться територіально недалеко від нашого офісу. Їх 14 ага. штук. Ось ми бачимо у нас наш офіс жовтенький, а червоні крапочки це салони. Так, от з цих салонів в 9 лише користуються ультрафіолетовими лампами, які ми так. старі, двох взагалі не знають, якими лампами користуються, і лише в трьох з 14 користуються ось цими сучасними лампами літ. Лише 3 14. вот Появляется? я вам говорю, что за рубежом мастер обязательно предупреждает Клиента, что мы используем, например, лампу LED. Или мы говорим: извините, у нас лампа с ультрафиолетом. Но тогда обязательно наносится крем с солнцезащитным фактором для того, чтобы минимизировать повреждающее воздействие ультрафиолетовых лучей. Но затем нам нужен третий этап в этой процедуре. Нам надо делать коррекцию. Нам надо снять старый гель и положить новый. И вот когда мы снимаем старый гель, мы снова используем этот жесточайший совершенно эту тюрьму. И каждый раз ногти становятся тоньше, тоньше, тоньше и тоньше. Мне понадобилось два года для того, чтобы восстановить свои ногтевые пластинки. Мы стараем и лак, и не И лак, и ноготь, да. И часть ногти. Ну, травматична. Я насправді користуюся. Моя улюблена методика це покриття гель-лаком, угу. або називають в народі гошилакам. Угу. Uh, все попередні етапи досить схожі, а от третій менш травматичний. Мені нічого не стирають, ось так не травмують. Я просто використовують ацетон вмісні розчинники і таким чином акуратно знімають оце покриття. Ключове слово, Валь. содержащий. Ацетон угу. – невероятно агрессивное химическое вещество. И вот на примере воздействия ацетона на пенопласт вы сейчас увидите, что же может сделать простой ацетон. А -а -а! Он расчиняет! Оно растворяет. Боже, он изныкает. И он исчезает буквально на глазах. Неимоверно. Поэтому некоторые... Кладите ман... его туда, а то у нас зараз капает, нам стил. Поэтому некоторые мастера маникюра отказываются от ацетона и спиливают... Шелак так же, как спиливается гель. Мы с вами не можем отказаться от ухоженных рук, правда? Нет. Мы не можем отказаться от этих процедур. Кто-то сделает обрезной маникюр, кто-то сделает аппаратный, кто-то едет отдыхать, ему нужно положить шелак и две недели не думать вообще ни о чем. Да? Но, зная агрессивное воздействие этих методов, мы должны делать перерывы при их применении. Мы должны во время перерыва сделать себе курс ванночек, например, с солью морской, и, да? морской солью, и добавить туда немножко, несколько капель йода. Очень угу. хорошо действует на ногтевые пластинки. Мы можем сделать ванночки с яблочным уксусом. Мы можем сделать их с подогретым оливковым маслом. Угу. Еще лучше, если мы туда добавим масло чайного дерева, которое не только прекрасно действует на ногтевую пластинку, но и является профилактикой грибковых заболеваний. Чудово. Масло чайного дерева запомнила. Но при этом мы с вами должны обязательно сказать, Валечка, что нужно правильно питаться для того, чтобы иметь красивые здоровые ноготки. И есть некоторые продукты, которые чрезвычайно благотворно влияют на ногтевую пластинку, потому что содержат цинк, потому что содержат серу, потому что содержат аминокислоты необходимые. Орехи. Это прежде всего орехи, это творожок, который содержит любимый мной метионин, это бобовые, угу. это свекла. Да. да, ну да. і різноманітна зеленіка завжди буде корисна. Конечно, конечно. Боже мій, фінал у нас прекрасний. <laughs> Ось те, що розчинилася тут. налякало мене до смерті. Я тепер буду боятися навіть покривати нігті шелаком. Але кожен з нас робить свій вибір. Головне користуватися тими порадами, як правильно доглядати да. за своїми нігтями, як правильно харчуватися, і як правильно взагалі любити себе. Любіть себе, доглядайте за собою, користуйтеся порадами від нашої Ірини Іванівни. Дякую вам, пожалуйста.